Всем большой привет, дорогие друзья! Меня зовут Яна, я тут все сегодня разложила. Сегодня 1 мая, и я собираюсь подвести итоги ушедшего месяца апреля. Не как обычно в середине следующего месяца или в конце, а вот прям 1 мая. И сейчас буду все вам рассказывать. Столько всего, не знаю, с чего начать. Давайте начну с самого любимого. Под этим видео мы будем выбирать работу на июнь. Я по вашим заявкам выбираю 2 работы. Одна с большим количеством голосов и другая случайный выбор. Значит, нужно просто оставить комментарий, что вы выбираете? Где посмотреть все мои работы, если вы еще их не выбрали себе любимчика или каждый раз голосуете за разные? Ссылки есть под видео. Ссылка на видео со всеми моими работами. Она там длинное видео, поэтому есть еще таблица, где можно просто освежить, скажем так, если вы видео уже смотрели. Приглашаю вас голосовать. Июнь у нас... часть июня – это осенний месяц. Дальше начинается с 21 числа зима. Вот, поэтому темы соответствующие. Но на самом деле можно что-то и не сезонное выбирать, естественно. Давайте перейдем к результатам апреля, прежде чем говорить про май и то, что там выбралось в мае. Значит, апрель у меня... Часть апреля я была в отпуске. И, как ни странно, первый раз в таком полноценном отпуске я смогла повышивать, но вышивала я преимущественно в переездах, из города в город, в самолете и в свободное от треков время, поскольку места, в которых мы побывали, они такие именно в горы надо пойти, а после особо уже делать нечего. Или просто иногда хотелось отдохнуть, ни до каких там ни баров, ничего. Поэтому вот можно было повышивать. И вышивала я, давайте уже сразу перейдем. Вышивала я 2 работы. Одну, значит, я вышивала еще и в марте, но закончила в апреле. А другая работа полностью... вышита в апреле, дошивала я ее уже дома. Это значит, у меня каждый месяц я выбираю работы. Я пошла не по порядку, как вы понимаете. И вот, собственно, 4 у меня готовы. Это Little... Что-то там Little. Needleworks. Все время забываю. Вот. И, значит... восхитительные овечки. Давайте, наверное, я поближе покажу все уже 4 работы разом. Вот они, мои последние овечечки. Знаете, я раньше стирала, вот каждую вышивала, а потом сразу стирала. А потом решила, что я их все время из видео в видео таскаю, показываю, лапаю, постираю уже перед... оформление. Вообще очень они мне нравятся, безумно нравятся. Мне даже возникла идея, что, может быть, уже начать оформлять, а потом я подумала, что я сейчас 4 оформлю, потом к концу года забуду, что я там как делала, будут разные. Лучше, наверное, все. С другой стороны, 12 штук сразу оформлять мне тоже вряд ли понравится. Я немножко сомневалась по поводу, не сливается ли месяц с основой. Вот здесь. Но в этом освещении прям вообще хорошо. А вот я когда вышивала в самолете, в искусственном освещении было прям так не очень. Вот. Шикарные. Просто безумно нравятся. Такие классные. Значит, вот эти я вышивала в путешествия, они мне очень отзываются. Именно вот выбор, и осень, и именно слова, и это вот выделяющаяся черная овечка. Все прям идеально совпало. Продолжаю тему финишей, только уже теперь полноценных финишей. Это вот я финишем не считаю, такие маленькие мини-финиши. Значит, у моей кошки есть чудесная особенность. Либо когда я сажусь снимать, либо когда я иду готовить что-то, вот не просто там что-то перекусить или поесть, просто обычную еду, вот что-то вот прям такое, знаете, хочется приготовить.
И вот она идет и особенно сильно шумит в туалете. Простите, но мне это нужно было вам рассказать, чтобы вы не думали, что она такая вся милашечка. Она сволочь. Так, Саша Грин, привет тебе. Я не знаю, почему я тебя вспомнила. Ну, наверное, потому что ты тоже очень любишь своих котиков, но они у тебя тоже засранцы. Не в том смысле, что засранцы, вот в смысле плохо себя ведут. Так, давайте я не буду уходить в какие-то дебри, чтобы не говорить лишнего. Сейчас наболтаюсь. Значит, под эти прекрасные звуки, будьте в курсе, мы перейдем к финишам. Значит, наконец-то случился первый финиш этого года. Это маковый венок. Я его сильно не отглаживала, потому что поедет к маме, все равно замнется и так далее. Ну вот он восхитительный, прекрасный. В любом случае, в предыдущей серии я уже показывала его. И что хочу сказать, он достаточно легко вышивался, я опять-таки это уже упоминала, но есть здесь какие-то такие фишечки, да, там надо быть повнимательнее, потому что крест в одну и в две нити, надо что-то решить с полукрестом, чтобы не быть как я, потому что я вот решила поменять, потом я решила не менять. Ну, на самом деле поменяла, да, направление полукреста и так далее. Эта работа вышита на Еве, Ева мятного цвета, артикул, я не помню, какой-то там, ну, не помню, не буду врать, потому что мне кажется, что я помню, а на самом деле не помню. Не перепутайте, там она одна такая зелененькая. Вышивала я для мамы схема Оли Князевой. Это не первая моя схема, работа, вышитая по схеме Оли Князевой. Мне очень нравится. У нее бывают моменты достаточно такие, может быть, кропотливые, там не очень много крестиков вместе. Ну, не одиночки, но так, типа почти. Но результат всегда потрясающий. А еще я очень люблю Олины бленды. Это всегда очень оригинальные сочетания. Например, фиолетовый с красным, там золотой с зеленым. Это создает очень такой эффект особый. Наверное, за это именно я и люблю ее схемы. Я, скажем так, по сюжетам цветочки-то я не люблю, как все уже наверняка знают. Ну вот, Олины цветочки вышивать очень-очень приятно. И мне вдвойне приятно, что это нравится, например, моей маме. И можно ей вышить, а не вышить в стол. Ну, меня не смущает вышивать и в стол. Поэтому, ну, всегда приятно, когда это потом будет использоваться. Дальше, следующая работа. Значит, у меня тут что-то поглажено, а что-то, соответственно, не поглажено. Потому что я не погладила, логично, да? На самом деле, потому что очень активный процесс. И я вот прямо сейчас сниму и буду переставлять на другие пяльца. И, соответственно, зачем же я буду это все сильно отглаживать? Это круг. Вышивается круг, понимаете? Вдруг вы не догадались. Тыква. Значит, работа по схеме Ольги Ланкевич. И здесь вышито уже более 60%. Я вам после того, как сейчас все расскажу, сделаю приближенные кадры этого процесса, когда здесь еще не было тыквы. Я его фотографировала, заодно сняла, вот. Там он разглаженный. Здесь не остается чуть больше 5000 крестиков. Это тоже работа для мамы. И, как вы видите, я хорошо вот все успеваю и успею вышить эту работу до момента, когда уедет моя сестра. Поэтому все, кто переживал, не переживайте. Все хорошо, все идет по плану. Значит, я еще специально тыквы оставляла на потом, потому что здесь уже участки более такие объемные, что ли. Здесь полукрест. А здесь сверху, например, половина вот эта вот сверху, она не 50% от работы, потому что там очень много полукреста. Внизу практически все крест, здесь еще чуть-чуть будет полукрест, а дальше будут, значит, тыквы. Но они, скажем так, в этой работе почти нет одиночек. Ну, была вот тут вот эта одиночка, я рассказывала про нее в неделях каких-то, что вот одним цветом, который используется в смородине, есть один крестик,
вот тут вот в яблоках, который еще и перекрывается потом бэкстичем. Естественно, я про него забыла, когда я начала вышивать. Естественно, он остался. Естественно, я потом делала эту одиночку. Вот. А все остальное... Есть еще какие-то вот тут вот блики в физалисе, но это я вышла еще в прошлом году. А в целом все остальное работа очень легкая. И достаточно кропотливый, может быть, здесь бэкстич, но, не знаю, мне тоже все, в принципе, в кайф. Поэтому работа просто летит. Я уже говорила, что когда я, например, вечерами... Я не люблю вечерами вышивать бэкстич, потому что я люблю больше, когда натуральный свет. У меня перед глазами, извините, мне перед глазами стоит Mill Hill в рамочке, которую мне Ксюша Бамбол подарила. Ксюша, привет тебе большое и большое спасибо еще раз. И осенний, вы видели наверняка, если смотрели предыдущие видео, она у меня тут стояла, красовалась, да? Там бисер в листочках, и я вот уже говорила, он так блестит, вот там вот стоит, хотя сейчас не очень, свет есть, но не очень солнечно, но прям блестит, прям глаз оторвать не могу. Вот, поэтому я прям туда, если смотрю, это поэтому. Так вот, что с работой Ланкевич-то? Бэкстич я не люблю вышивать вечерами, потому что люблю при дневном освещении. Я так вижу лучше. Я думаю, все в дневном освещении видят лучше, чем под лампой. Какой бы хорошей там лампа ни была. Комфортнее глазу дневное освещение. Вот с этой работой почему-то вечером, я вот вчера тоже вечером вышивала бэкстич, и прям вообще волшебно и прекрасно. Значит, вышиваю я на линде, а линду я красила в такой сероватый цвет. Зачем, если вдруг в оформлении будет видно какие-то, допустим, оформится в квадрат, а не в круг, чтобы вот это было не белоснежно-белое, мне и самой не очень нравится вышивать на белом. Я предпочитаю какой-то оттенок иметь, поэтому я покрасила это все в серое. И это уже вторая работа. Мальвы я уже вышила, мальвы уже у родителей. Вот тыквы вышью тоже сестре отправлю. Дальше хочу показать работу, которую вышиваю каждый месяц. Иду четко по плану и сейчас дотянусь. Значит, она у меня тоже что? Наверное, будет немножечко помятая, потому что была сложена. Значит, я на этой неделе я на последней неделе апреля вышила норму 1000 за 2 дня. Вот этот вот мой восхитительный метод, хочется сказать, который я придумала, гениально, да? А то ж раньше догадаться не могла. Брать ниточки подряд. А то я раньше сидела и думала, ой, каким бы мне повышивать. Так вот, этот метод прекрасно сработал. И я сейчас пытаюсь как бы это вот тут просто немножечко подвернуть, чтобы можно было показать полностью это все в кадре. Значит, я здесь достигла 20%. И вот сейчас это выглядит вот так. Давайте вообще, что это я? Давайте я просто покажу, чтобы это все-таки было понятно, что... Я не знаю, я снимаю не на фронтальную камеру, поэтому не очень понимаю, что вам сейчас видно. Вот вы посмотрите, вот я так вот так вот, и вот так, и вот так. Сейчас будут еще приближенные кадры. Я тоже снимала, значит, здесь 20% готовы. И вот последнее, то есть всегда это шло приятно. Были моменты более кропотливые. Когда-то, да, у меня были недели, когда я там не успевала норму выполнять, и там выполняла ее в последние дни. А вот сейчас прям совсем летит, потому что, как я уже сказала, вот это вот
тягомотина с обдумыванием стратегических решений, она у меня закончилась. Я теперь просто иду по порядку. Значит, у меня по-прежнему нет каких-то четких планов, куда я дальше двинусь. Потому что по этой работе меня так немножечко колбасит. Я то землю, значит, повышиваю, то в рамку вернусь. И вот бывает, что я вроде как решила вышивать землю, начала вышивать, что-то мне там стало не в кайф, и я перехожу вышивать, значит, в другое место, абсолютно из-за этого не переживаю, что вот оно у меня такое все разрозненное. Причем вот это еще не самый верх. Тут давайте я покажу. Нет, так надо будет вынуть. Значит, давайте я покажу на всякий случай еще раз превью. Значит, здесь рамочка, вот кроме слов. Ну, я все время это говорю, да, совсем до верхнего крестика я пока не дошла, потому что вот эту рамочку пока не вышивала. Не знаю, почему это вот что-то такое вот, оно естественно так происходит, и я покоряюсь. Значит, что я хотела сказать, что я не знаю, куда я пойду дальше, и, в принципе, можно уже начинать с сегодняшнего дня вышивать норму на неделю. Я вышиваю по 1000 в неделю, и вот прекрасно идет. Сейчас здесь готово 20%, да, я не знаю, сказала я или нет, там 20, ну, в общем, ровно 20. Ну что, я надеюсь, в этом месяце мая прибавится еще 5%. Ну, про планы мы чуть позже поговорим, поэтому далеко я эту карту убирать не собираюсь. Значит, кое-что хочу сказать про косы. Косы надо переплести. Я не знаю, что случилось в этом месяце вот с этой прекрасной моей идеей выдирать их, в смысле выдирать по порядку. Косы стали какие-то непрезентабельные. Вот одна коса, вот вторая коса, а вот это вот та, которая не пользованная, она прям идеальная, а это вот черти что. Ну, в общем, надо будет переплести, потому что эстетически на это смотреть очень неприятно. А еще я думаю, что здесь надо будет поменять все-таки папку, потому что вот она тут у меня треснула везде. И это неприятно тоже. Надо это все переделать. Тем более папки у меня есть. Не совсем прозрачные, но и не важно. Дальше хочу сказать пару слов, отвлечься. Да. В предыдущей серии я говорила о том, что я сниму в формате недели последние 10 дней апреля. И я начала снимать, сняла первый день тех 10 дней, а потом решение свое поменяла и решила это не снимать. Значит, я покажу кусочек из этого первого дня, сейчас объясню, зачем и почему, и хочу рассказать, почему я решила все-таки не снимать тот кусок до конца. Значит, я в предыдущем видео говорила и в своем телеграм-канале писала о вот этих вот... Что меня мучает в плане канала, в плане того, что вот, да, как-то все стало не так, как было. Мне было очень приятно почитать вас, и не только похвалу какую-то, не только о том, что вам приятно смотреть и без монтажа Маркитоса, и в любом формате, и так далее, и тому подобное, но и критику в том числе. Мне было полезно ее почитать. Не буду говорить, что приятно. Ну, я не испытываю какой-то негативных эмоций. Все сказано было достаточно корректно и по делу, я согласна, поэтому мне приятно, что вы это пишете. Так проще пересмотреть какие-то свои принципы, не принципы. В общем, к чему я это все, чтобы долго не рассусоливать? Мне казалось, что я... Не так, вам казалось, судя по тому, что вы мне писали, вам казалось, что
Все, что меня обременяет, это вот эти вот, как я их называю, долги, нормы, цифры и так далее. Я люблю цифры, я люблю смотреть, сколько я там вышла, сколько я люблю ставить себе какую-то цель в цифрах и так далее. Я не переживаю, если я ее не закончила, но мне это помогает как-то чуть более структурировать, потому что я, могу, начать 97%, ни один не закончить. Вы, наверное, знаете. Вот. Так вот, я это все дело люблю на самом деле. И я думаю, что впечатление от того, что меня это все угнетает, было вызвано другим. А вызвано это было тем, что я снимала тогда, когда снимать я не хотела, не могла, мне было это некомфортно и так далее. Значит, у меня гостит сестра, и все замечательно, но у нас квартирка маленькая, и разложиться я люблю, масштабно. Я, в принципе, и показывала это в каких-то там, небольших видео о том, какой хаос тут я люблю устроить. А, естественно, когда у тебя кто-то гостит, что ж у нас с лифтом-то сегодня так? Это же мне монтировать и монтировать. Хоть собак не лай. Так вот. Лифт вроде успокоился, начали эти говорилки на улице. Ездит у нас, я показывала в каких-то видео, машина с этим граммофоном. И орёт, что если вы хотите что-то старое продать, там холодильники, старые кровати, шкафы и так далее, вот они скупщики. И они это все орут. Вот. Так, значит... Так вот, сестра, значит, у меня гостит, и я люблю разложиться, и из-за того, что разложиться я не могу, не хочу создавать тоже неудобства всем. Плюс на неделе очень сложно это все делать, потому что раньше у меня, например, только Маркитос, который по работе, конечно, тоже разговаривает, но у него немножко другой формат, он меньше общается и общается без камеры. У сестры работа преимущественно целый день, и я снимала все это, знаете, в моментах из серии «Дайте мне 5 минут, я быстренько сниму». И я быстренько 5 минут, чтобы пока они там что-то могут помолчать, это все снимала. И это, конечно, некомфортно, это не расслабленно, и по факту это все и напряжение, и дискомфорт передается, но поскольку вы этого не видите, вы не понимаете, в чем дело. Может быть, казалось, что это из-за того, что у меня в вышивках нет финишей, продвижений и так далее. Нет, это было скорее из-за этого, поэтому я приняла решение, что если у меня не созданы комфортные условия для вышивки, для съемок, я не буду снимать. Сейчас сестра уехала в отпуск, Маркитос в командировке, и, соответственно, я комфортно разложилась по всей квартире. Кто это потом будет убирать? Так вот, к чему это все? Неделю эту последнюю я не сняла, но я кусочек покажу, потому что там были 2 работы, Светлогорск и Утренний Питер, в том состоянии, в которых я взяла их. А сейчас уже, соответственно, там вышиты нормы. И чтобы посмотреть, было-стало, давайте посмотрим тот кусочек. Готовлю я ниточки на Светлогорск. Светлогорск — это был выбор большинства. Работа на апрель. И здесь я буду вышить 1500 крестиков. Я тут пока сложила кучкой ниточки, которые будут использоваться. Мне кажется, я все-таки здесь перемещала уже пяльцы, потому что вроде как я здесь достаю, по крайней мере, тут никакой ткани нет. Можно, конечно, еще повыше, запялить, чтобы совсем... Видите, чтобы совсем краешек зацепить. Но вроде должна я дотянуться. Поэтому буду вышивать этот край. Здесь нет белого бэкстича. Здесь тоже еще бэкстич должен быть. И здесь я уже захожу на домики следующие. В общем, буду двигаться где дотянусь. И здесь нитки именно на то, куда я тут дотянусь.
И то не все. У меня тут произошел конфликт интересов, и часть ниток у меня оказалась в другом процессе. Сейчас покажу в каком. Так вот, значит, здесь 1500 крестиков будет. И вот здесь тоже будет 1500 крестиков. Это был случайный выбор, хотя очень многие тоже голосовали и за эту работу. Это утренний бисер Катерины Бесперстовой. Я сразу скажу, что эта схема больше не распространяется. Не продает ее автор больше. И, пожалуйста, не надо меня просить, я никому ничего не пришлю. Давайте уважать труд и решение дизайнера. Значит, эту работу, ко всему прочему, мне еще и подарили, поэтому подарки я раздавать не буду. Что у меня здесь? Здесь я, посмотрите, запялила в чудесные пяльцы, которые мне подарила Ксюша Бамбула. Ксюша, огромное спасибо. Такая нежнятина, что я решила идти вверх. Буду вышивать вот это вот яркое чудесное небо. Раз уж такие пяльцы должно, да, и небо соответствовать. Вот даже решила не заправлять в трусы, чтобы не прятать такую красоту. Вот, значит, пока план идти в небо, я много раз говорила, что я не люблю полукрест. Не нравится он мне, не нравится мне его вышивать. Он даже, не могу сказать, что медленно идет, но он мне не нравится. Поэтому я не уверена, что я на всем этом участке зашью небо. Оно здесь практически полностью вышивается. Да, тут неровный край, такие немножко рваные края, и кусочки, которые белым, они не зашиваются. Все остальное будет зашито. Если вдруг я буду испытывать какие-то негативные эмоции в отшиве неба, я переставлю пяльцы, наверное, вниз, и здесь будет там набережная, мостик, что-то такое. Пока план такой, 1500 крестиков здесь я тоже должна сделать в этом месяце. И вот Питер. Я тоже сейчас делаю... Покажу вам приближенные кадры. Здесь появилось небо. Это был, скажем так, не скажем так, это действительно был случайный выбор по вашим заявкам, но говорю я это, скажем так, потому что голосовали очень много тоже за эту работу, и она была там, по-моему, на 2-м месте после Светлогорска, поэтому, в общем-то, безумно красивое небо. Я сейчас смотрю, такое, оно совершенно не осенняя работа, да, а мне хотелось осень повышивать, но я настолько люблю эту работу, я безумно люблю вот и схемы Катерины Бесперстовой, и конкретно эту серию, что вот очень-очень нравится. Смотрю сейчас на небо, и это безумно прекрасно, особенно в этом ракурсе, знаете, так там прям под углом, когда смотришь, все такое... Прям, в общем, залюбовалась. Так, значит, я здесь, я себе всегда норму ставила, мы вернемся к нормам, потому что я люблю циферки. Значит, я ставила норму на работы, которые выбираете вы, 1500 крестиков, поэтому здесь вышито 1500 крестиков, и вот небо у меня, знаете, вот на этом участке, половина не того, что сейчас опялено, здесь полностью вышито, а вот тут у меня закончился какой-то цвет, но не в том плане, что совсем закончился, просто надо было перемотать. И давайте посмотрим поближе. Светлогорском ситуация посложнее. Посложнее в том плане, что здесь тоже вышито 1500 крестиков, может быть, даже чуть побольше, не намного. Но здесь, как вы видите, ничего не появилось. Я не делала тоже никакие приближенные кадры, потому что из объектов здесь все еще вот тот самый домик.
деревья. Тут не полностью сделан бэкстич. Здесь будет бэкстич на дереве. Оно там, да, приобретет форму. И вот удочки. Я вышивала... Значит, здесь не хватает еще бэкстича белым цветом. И... ну да, на деревьях, потому что я тут где-то не доставала, где-то на дом заходит. Что я начала? Я начала крыши домов, значит, здесь, по идее, не по идее, а так и будет. Значит, здесь несколько домов. Один дом как бы на переднем плане, а дальше вот это вот то, что темное, это как бы тень от домов, которые там чуть-чуть в глубине. Но поскольку надо вообще-то еще и воду шить, то я вот, значит, чередовала сюда-туда. И, видите, каркас следующего дома идет. Тут стена одна, стена другая. Крыша чуть-чуть началась. Ну и вот 1500 здесь вышло. Это, в общем, не та работа, на которой 1500 ощутимы. Да, видно, что что-то изменилось, что-то прибавилось, но как бы немного, ничего не появилось все равно. Тем не менее, очень приятно я провела время с этой вышивкой. Люблю Светлогорск. И всегда большая радость взять его. Очень легко вышивается, на самом деле. Особенно тоже, если не имитации серии, куда, что бы мне повышивать, каким цветом, вниз, вверх, что, куда. Вот, то я просто тоже заправляла ниточки в иголочки. И потом просто шпарила, вот что первое вытянула, тем и шью. Потрясающая работа. Ксении Адоньевой. Вышиваю я ее на Монике слоновой кости или молочный какой-то. Ну, в общем, не белый, а с цветом, с легким. И это, наверное, все, что я вышила в апреле. Было в этом месяце не так много работ. Если вы помните, в январе-феврале у меня там было какое-то бешеное количество, типа 10-11 работ в месяц. Вот в этом месяце стало их меньше. И я суммарно вышла там более 16 тысяч крестиков. С учетом того, что я была в отпуске первую неделю апреля, не так-то плохо. Ну, действительно, у меня сейчас все уехали, я стала больше времени проводить наедине с собой, и это способствует тому, что можно повышивать, да, ну, гулять я продолжаю гулять одна, но, тем не менее, все равно, когда ты предоставлен только самому себе, времени на хобби становится больше. Давайте поговорим про планы на май. Планы на май. Начнем с того, что вот прям обязательно, что бы ни случилось, мне надо сделать. Мне надо закончить тыквы. Здесь осталось 5000 с небольшим, 5060, что ли, крестиков, и работа будет готова. Дальше, следующий план, это 4000, не надо кверх ногами, вот так, 4000 на карте мира от Паны. Если вам бликует, извините, ну вы знаете, да, что это? Это карта мира от Паны. Значит, здесь 4000 крестиков должно появиться. И появится, я надеюсь. Следующее. Следующее – это ваш выбор. Давайте про ваш выбор. Значит, я посчитала максимальное количество голосов. А где-то я записывала, сейчас я вам расскажу. Я там просила вас. Я обычно это не делаю. Но вот в этом месяце сказала, что очень хочется вышивать осень, поэтому попросила вас голосовать за осень. Отгадайте, какая осенняя работа победила в большинстве. В общем, это домик Ксюши Бамболы. На самом деле я говорила, что я хочу домик этот вышивать тоже, но он не осенний, но я все равно хотела его вышивать, потому что я приехала из путешествия, и вот эта вот картинка, которую вы сейчас видите, она мне очень не отзывается, несмотря на то, что мы были в осеннем лесу, без елок, но вот все равно мне это все отзывается. И самое веселое, что у Ксюши
как бы вы голосовали за один домик, а я-то, может быть, выберу другой. В общем, нет. На самом деле я буду вышивать этот домик по большинству голосов. Но у Ксюши вышла схема вот именно с тем домиком, который мы видели. То есть это сделано по моей фотографии. Давайте я вам покажу фотографию и схему Ксюши. Это безумно прекрасно, и я чувствую, вы, наверное, уже догадались, да, что, кажется, будет первый старт. Вот, да, необоснованный. Я напоминаю, что я в рамках в рамках года без стартов. И я решила уже не стартовать, да, весь год, но разрешила себе 3 старта. Один старт на день рождения, другой старт вот по обстоятельствам, прям очень нужно. И третий старт, потому что захотелось. Вот, и я думаю, что это потому что захотелось. И я, с одной стороны, думала, что, наверное, можно было бы подождать и не стартовать, или там стартануть, но попозже, но пока я горю вот этим путешествием, свежие воспоминания, мне кажется, надо начать. Я и так уже держалась вот предыдущую схему, Ксюша же уже вторую схему рисует с моим прекрасным городом Чайтыном. На одной был рассвет. Для меня это закат, у Ксюши это рассвет, по-моему, да? Вот. А вот с этой я, наверное, не выдержу. В общем, сейчас я еще про старты вам расскажу. Старты. Вы заметили, да, что они во множественном числе? В общем, домик от Ксюши Бамболы. И давайте посмотрим, что мне выпадет в рандоме, а потом я расскажу, за что еще вы голосовали. Ну что ж, весь подготовительный процесс мы опустим. Почему 5000? У меня нет 5000 подписчиков. Так, ладно. Значит, выбираем работу на май, да? Отсюда мы будем искать случайный комментарий. Выбрать случайный комментарий. Дорога в осень от Алиса Книас. И это которая с трамвайчиком. Ирина, спасибо большое за ваш выбор. Так, зато принесла показать. Домик от Ксюши Бамболы выглядит вот так на данный момент, и здесь готовы 19%. Вышиваю на Монике, красила, потому что мне на белом не понравилось. Здесь будет участок сверху не зашитый, и я решила покрасить такой очень-очень бледно-холодный голубой цвет. И трамвай. Да, дорога в осень. Смотрите, смешно, да? Зато здесь номер трамвая уже вышит. Вот, я красила сама, пробовала с разводами, у меня здесь получилось пятно, но я не переживаю, потому что я оптимист, потому что пятно закроется, зашьется. Вот. 1500 на том и на другом сюжете должно появиться за месяц май. Как я уже говорила, я очень люблю, когда вы выбираете мне работы. Мне очень нравится смотреть, что там выбираете, и как это все из месяца в месяц меняется, и что вот уже 4-й, 5-й, нет, 4-й, в январе мы не голосовали, 4-й месяц выпадают разные работы, и что самое интересное, что в рандоме-то тоже разные работы выпадают, и никогда рандом еще не выбрал то, что с большинством. Я вот сегодня как раз крутила и думала, а если мне и там домик Бамболы выпадет? Вот. Значит, за домик проголосовало 6 человек. Вру, 7 человек проголосовало. И следующими был Шмелик Луи, сейчас про него тоже расскажу. А вот на 3-м месте оказались 2 работы. Это «Упоротый волк». «Упоротым волком» я называю схему, не схему, а набор от РТО с упоротым волком, с золотой рыбкой на самом деле. А вторая работа, которая тоже вот по голосам, это был, я не помню, как это по-русски, но в общем набор от Жанлин. Давайте я, наверное, выну, потому что здесь шуршат дико. Вот, значит, это тот самый упоротый волк. Тут написано «золотая рыбка», но мы-то все понимаем. И это вот раз. Зачем я это вам показываю, если это не выиграла? Сейчас вы поймете.
А вот Жанлин. Вот Жанлин. В общем, я собираюсь эти оба набора повышивать в этом месяце. Это не потому, что я тут сжалилась над голосующими. Нет, я как бы ставила себе планом, у меня 12 начатых работ, неправильно, 13 наборов у меня начато, и один из них это карта мира от Паны. Если карту мира я вышиваю каждый месяц, то остается еще 12, ну как бы логично их разделить на 12 месяцев и вышивать каждый месяц разные наборы. И вот в апреле я никакой набор не вышивала, потому что не успела, а в мае хочу успеть. И поскольку вот у меня осенние наборы, ну, посмотрите, тут осень, да? И тут, ну, понятно, тоже осень. Поэтому, как бы логично, мне кажется, успеть повышивать их осенью, поэтому вот хотелось бы и на том, и на другом наборе, сейчас их так вот отложу, а то они шуршат, сделать крестики. Вот, значит, хочу я повышивать эти наборы, поэтому радуйтесь те, кто за них голосовал, потому что, скорее всего, я их повышиваю. Еще я хочу сказать, что я вам сказала там про старты. Вот. Значит, дело в следующем. То есть вы, наверное, уже сейчас сидите и думаете, финиши давай. Финиши нет, старт она хочет, причем не один, а два. Значит, завтра у моей мамы день рождения. Не знаю, смотрит ли меня мама, она периодически смотрит. Мам, привет тебе, если ты меня смотришь. И я подумала, что, ну, понятное дело, что я ей передам вышивки, все дела, но мама-то, когда мне сюда собирала, мама мне купила наборы, 2. И есть видео, где там вот все, что мне передавали из России, и там есть как раз, что еще за набор передавала мне мама. Ну вот один набор, она прям сказала, что она очень-очень хочет, и даже просила меня вышить за то время, пока сестра будет в Аргентине. Там много крестиков. И, в общем-то, если бы я заперлась ото всех на эти 3 месяца и вышивала бы только этот набор, не общаюсь ни с сестрой, ни с Маркетом, я бы его вышила. Но я решила так не сделать. Вот, поэтому я думаю, что поскольку мама все равно его ждет и будет про него спрашивать, и интересоваться и так далее, я хочу начать его завтра, в ее день рождения, как подарок ей будущий. И посмотреть, успею ли я ее к следующему дню рождения, чтобы в первую очередь, может быть, не продвигать прям как-то быстро. Естественно, что я не успею в этот приезд сестры, она 23 или 24 мая уже улетает. Понятное дело, что я не успею. Но если я его не начну, то я его и продвигать не буду, да? А если я начну, я, может быть, медленно, но буду продвигать, и на следующий год уже можно будет его ставить, допустим, как основной. Если кто-то все-таки поедет и будет известно, что есть шанс успеть. Значит, я сначала как-то сомневалась тоже, думала, то есть вот этот вот здравый смысл, да. Запустила, кстати, голосовалку в Телеграме, там все такие разумные люди. Все спрашивают, Яна, где финиш, и что вообще ты надумала такое со стартами. Но у вас еще есть шанс меня отговорить, потому что я надеюсь, что видео выйдет 2, по моему времени, утром. Значит, что за набор-то? Чего я тут все это тяну-то? Так, я на самом деле думала, что, может, у меня ничего не получится с этой затеей про день рождения мамы, потому что у меня не было перенабора. Давайте же уже покажу набор. Я чего сомневалась, собственно. Я думала, майские праздники, знаете, а я всколыхнулась какого там, 30 числа, вчера. Думаю, кто мне в майские праздники будет присылать перенабор и так далее. Но Аня мне ответила моментально. Значит, группа ВКонтакте называется Нокитана. Я ставлю ссылку. Вот, и все моментально, я по-испански, как это, быстро, очень быстро она мне ответила, и у меня уже есть перенабор, и там почти 62 тысячи по саге, это вот халапеньо от золотых ручек,
Значит, мама ее безумно хочет. А я на нее посмотрела, ну, то есть я ее-то и раньше видела, и она мне очень нравится, но я не обращала внимания на фон там, видите, она-то прекрасная, она все затмевает, а посмотрите, какой чудесный там осенний фон, какой там осенний лес, и мне кажется, там даже и горы есть, ну, это там, ну, наверное, да, в общем, какая-то холмистая, прекрасная местность, прям красота. И, в общем, я думаю, что, наверное, мне надо начать. Для мамы. Не для себя. Я начинать не хочу. Вот. Ну, в общем, есть такая идея. У меня примитивы же мои продолжатся. Где там они? Я вам показывала вот в самом начале, да, овечек. Я думала... Значит, мне предлагали на май взять ту, на которой написано «Peace». Ну, я что-то, знаете, вот это вот... Короче, я решила, что все-таки у меня осенняя тематика, поэтому я возьму октябрьскую, по-моему. В общем, она тут... А давайте я ее прям вот покажу вам в превью, только ее. Значит, буду вышивать ее... как отдыхалочку. Да, вечерами, вот когда у меня осенний круг, который как отдыхалочка пока идет, закончится, я буду брать их. Кстати, самое важное. Значит, я тут давно думала, ну вот все пишут, где финиши, думаю, зачем вам финиши? Ну вот зачем? Во-первых, я сама перед собой считаю, что я никому никаких финишей не обещала, и самой себе не обещала, я за ними не гонюсь, не стремлюсь и так далее. Мне, наверное, приятно, но есть работы, я знаю, что немногие вышивальщицы понимают это, но есть работы, которые я не хочу финишировать, потому что мне нравится процесс. Это, например, Мабон. Это, например, утренний Питер, да, который я вам показывала. Они настолько классные, я не хочу их финишировать. Зачем? Вот. Ну вот, я, значит, не обещала никому никаких финишей, и себе финишей не обещала, но чувствую, публика требует, да, спрашиваю, где, что, когда, переживают, потому что они доголосовали, что у меня будет какая-то бешеная куча финишей, а я еще тогда читала и думала, какие оптимисты все, но это нереально, просто нереально. И я вот все не понимала, думаю, зачем вам финиши, а потом кто-то из девочек мне написал, мол, финишей нет и не будет, видимо. И что же ты в конце года нам снимать в итогах собираешься? И тут я поняла, что действительно, ну, знаете, вот это мое итоговое видео за 2022 год, которое особо популярностью не пользовалось, эти видео обычно как бы, да, такие, собирают просмотры. Мое даже с финишами не собрало просмотров, Поэтому не знаю, стоит ли расстраиваться, но я, как это говорится, услышала публику и решила, что, наверное, вот я закончу осенний круг, вот, и, наверное, мы какую-то работу возьмем, мы, потому что я думаю, что подключить вас к этому, и выберем какую-то работу, которую я буду финишировать. То есть буду брать какую-то работу, вот как брала этот маковое вино, как брала этот круг с тыквами, и вести его потихонечку к финишу. Ну, какие-то разумные, да, там, если вы выберете, конечно, какой-то дизайн на там, день, закончить день, а он мне еще там, значит, там 5 крестиков сделано, ну... то я, соответственно, и буду его заканчивать до конца года. А если будет выбор какой-то такой разумный, то, наверное, буду вот вести к финишу. Я думаю, что когда я закончу осенний круг, я сделаю видео и там анонсирую. То есть сейчас пока не надо за это все голосовать, но я подумываю о том, чтобы сделать вам приятное. Я надеюсь, вы оцените. Вот. Наверное, все. Ну, еще пару слов про то, что, значит, я там писала, да, и говорила, что вот думаю, что снизить количество видео и так далее. В общем, да, я пришла к выводу, что я буду снимать только когда мне в кайф снимать.
Потому что вышивать-то я вышиваю, и даже если не вышиваю, я от этого не переживаю. А вот это вот, знаете, надо видео раз в неделю, кому это надо? Ну, понятно, что зритель хочет, что многие мне писали, что им приятно, что радуются. Мне раньше писали, давайте и почаще. Да, но это должно быть в радость, и тоже очень часто мне писали по поводу того, что зачем вот эти вот нормы в крестиках и так далее, типа хобби должно быть в радость, а не долги. И вот действительно я вышиваю в радость, а снимаю я не всегда в радость. И мне хочется, конечно, прийти к тому, что я вышиваю с каким-то... снимаю с каким-то вдохновением, с каким-то интересом. Не из серии там «дайте мне 5 минут, я сейчас что-нибудь сниму», а вот именно с каким-то креативным подходом, что ли. Я понимаю, что кто-то мне писал, что нравится и так, и да. Ну вот мне самой приятно будет, что если оно будет какое-то такое чуть более оригинальное, чем обычно. Вот, поэтому пока у меня тут все в отпуске, разъехали на маркетинг командировки, я думаю, что я что-то поснимаю, на что-то вдохновлюсь. У меня есть уже некоторые идеи. А вот когда сестра вернется и до ее момента отъезда, я думаю, что мы снимем какое-то видео с ней. Кстати, если у вас есть какие-то идеи видео вышивания, потому что я хочу ей сделать типа интервью по поводу ее поездки в Аргентину, и вот она сейчас в Перу и в Боливии, и я хочу сделать типа как интервью, но это будет спецвыпуск про Аргентину, то есть это будет не про вышивку. А может быть что-то сделать про вышивку. Многие писали, что, во-первых, дива в кадре прекрасно, а во-вторых, кто-то мне писал, что очень понравился разбор вот этих вот горных сюжетов, пейзажей. Может быть, сделать какое-то еще похожее видео на какую-то другую тему. У меня пока идей нет. Я, конечно, могу показать все мои начатые процессы, и типа, что она про них думает. Или, я не знаю, у меня идей особо нет. Просто все начатые процессы я недавно показывала, в начале года, и не вижу смысла снова их показывать. В общем, или, может быть, что-то... в общем, если у вас есть какие-то идеи, если вам действительно интересно было бы это посмотреть, покидайте ваши идеи. А так я жду в первую очередь ваш выбор на июнь, что я буду вышивать в июне. Еще раз, одна работа будет по максимальному, выбор голосов подсчет, а еще одна работа будет случайный выбор, как обычно. На этом, пожалуй, все. Буду убирать вот это вот все, что я разложила тут радостно, и монтировать. До новых встреч. Большое спасибо, что вы были со мной, что вы остаетесь со мной, терпите меня и так далее. Всех люблю, всех целую. Пока.